Бренда Брендака на нари. Уговорить брендака. Уговорте! Отставка, однозначно, отставка. Отставка брендака! Отставка брендака! Оставка брендака! Оставка брендака! Отставка брендака! Отставка, <п rare> слава, Украине! <годно> слава, Украине! слава Украине! Героям слава! Слава Украине! слава! Слава Украине! слава! Украина! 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 Одесса, Украина! Одесса, Украина! Одесса, Украина! Одесса, Украина! Меня зовут Василий, фамилия моя Путин. Я представитель общественной организации Автомайдан Громада. Сегодня приехали наши друзья из Одессы. Мы их поддерживаем в их митинге по поводу обращения к Александру Турчина. Обращаются они по такому поводу, что исполняющий обязанности мэра Одессы сегодня это товарищ Прундаф. Товарищ Брендак, он ä, давний друг Труханова Геннадия, который баллотируется в мэр на ближайшие выборы. И дело в том, что Труханов Геннадий очень давно и достаточно плотно сотрудничает с Юрой Наки. Все знают, кто это. То есть это прямая с Силуковича. Одесситы -ки, глянь, и киевляне, вся Украина переживает по поводу ситуации на Востоке. Мы боимся, чтобы то, что произошло в Донецке, то, что произошло в Харькове, в Луганске, не повторилось в Одессе. Эм, сегодня очень много акций разных по лицензии, по иллюстрации судей здесь проходят на этой площади. Но самые горячие моменты, самые такие важные вопросы, это сейчас не допустим разделение Украины. Именно для этого мы сегодня приехали. Потому что он поддерживает сепаратизм в нашем городе. На поле поле творится просто жуткие вещи. И он ничего не может сделать, чтобы это предотвратить. Какие именно вещи, чтобы его что там... создать? Собираются сторонники российской власти. И хотят тоже референдум. А мы не хотим в России, мы хотим оставаться в Россию. Мы настаиваем на том, чтобы был устранен от должности наш мэр, исполняющий обязанности мэра, Брендаш. Причина проста. Этот человек поддерживает сепаратизм. Этот человек поддерживает раскол Украины. У нас приехало до 300 людей. Мы бы могли бы собрать намного, намного больше людей. И не одну тысячу. Но, к сожалению, мы не можем позволить себе оставить Одессу. Одесса в опасности. Одесса сейчас нуждается в поддержке Киева, в поддержке правительства, в поддержке всего народа.